У меня есть предложение. Чтобы вы не э, поясняли после плыса какие-то вопросы, у меня есть предложение. Нам надо вам встретиться по крышению грянул мороз, послушать о готовности города к функционированию во время отопительного сезона. Это не только плыс, это и прижирео, это может быть и э, инвесторы наши и прочее, прочее. Продукты, трубы, как это, то работы, вот это вот это. Мы знаем, что на 30% будет э, меньше газ. 22 июля в газете события недели, не а события недели республиканской, было написано, что вносится предложение, рассматривается вопрос, что минимальная температура в квартирах уже будет не 18, а 16 и прочее, прочее. Вопрос важный. По а, крайней мере, наши структуры все ли сделали для того, чтобы мы как-то пережили эту зиму. Это один момент. Я вношу предложение. Заслушаю сессион на такой вопрос. Второй вопрос. Нас всех сейчас ошарашили экономически обоснованными тарифами на свет, воду и газ. Ну, как мы будем платить, похоже, это никого особо не волнует, но это другой вопрос. Мне тоже. На наверное, экономически обоснованные тарифы за отопление. Я хочу тоже, чтобы мои платы тоже были как-то обоснованными. Что я имею в виду? У половины населения города не работают полотенцесушители, змеевички, ванны, комнаты, или как они их называют. Мы постоянно раньше поднимали этот вопрос. Если сейчас все тарифы экономически обоснованы, я хочу, чтобы те тарифы, которые были за отопление, которые будут у тех, у кого есть зимние отличались от тех, у кого их нет. Буквально месяц назад по центральному телевидению выдали информацию по Киеву о том, как ужасно у них подорожали все тарифы, как вода стала 4 с, с копейками до 5 с копейками. И в том числе на экране шла информация. Отопление для тех, у кого работают то у тех, кто не работает, у такой то Пожалуйста, давайте не будем залезать в карман, и если они экономически обоснованы, то пускай они будут экономически обоснованы. Кто-то греется зимой в ванной, извините, а у нас в ванной комнаты не цветут, и стены свои не Хорошо, И третье. Прошу внимания, минуточку, и, коллеги и, и, и коллеги На прошлой неделе перед первым заседанием Ребята с кабельного телевидения, Наталья и Богдан Кацубей, показали очень красивый фильм, смонтированный, так как это называется, «Желтоводцем, по-моему, Василий Гнатюк». Фильм о старых желтых водах, о нынешних желтых водах. Фильм очень длинный, они его несколько дней показывают. Спасибо им огромное, и составителю фильма, и нашим э, капюшекам, которые показали, что они еще раз показали этот фильм для желтоводцев. вот, И чтобы желтого посмотрели, какой у нас красивый, зеленый и симпатичный городок. Может быть, те из нового поколения, которые, уже, я не знаю, у кого превращаются, которые пьют э, пиво и разбивают бутылки, которые э, щелкают семечки и бросают эту всю шелуху, на улицах, которые едят конфеты, мороженое, бантики бросают, чтобы они как-то прониклись любовью к нашему городу или, по крайней мере, уважением, с уважением прониклись к тем техничкам, которые убирают наш город. Кстати, Брюшево тоже показал, какая легкая работа у этих женщин, которые убирают наш город. Спасибо за внимание. По организации дорожного движения. У нас сегодня на площади работает магазин «АТБ». Он работает по выходным, Василий Ильич, mm. этот магазин. Но там висят знаки суббота-воскресенье, движение запрещено. И знаки только, только вперед. То есть э, люди, которые ездят в АТБ, они явно нарушают эти знаки, и это делается постоянно. Есть такое предложение убрать эти знаки или поставить вопрос таким, возможно ли убрать эти знаки, знак «Движение запрещено в субботу-воскресенье и знак только прямо. Потому что явно нарушается оба знака. В общем-то, скажем так, вопрос площади обсуждался с ГАИ, и то же самое вопрос возле нашего, скажем так, то, что у нас движение закрыто возле исполкома, тоже самое обсуждалось. Я думаю, что в ближайшее время там несколько знаков нужно еще приобрести. Поставить, мое ограничение, да, да, 30 да, километров. То есть несколько знаков мы как бы, приобретем и поменяем.